Джеба. Даже если бы он поймал в этот момент Усика мощным ударом, украинец бы просто не заметил этого, настолько выдохшимся был россиянин. Усик же за весь бой пропустил только один существенный удар от соперника, и вся острота в поединке происходила исключительно от украинского боксера. И если бы поединок продлился еще 3 раунда, как во времена Золотой Четверки, самым вероятным исходом была бы досрочная победа Усика, который визуально мог в таком темпе провести еще один полноценный бой. Дядя Саша поймал кураж и бил со всех дистанций. Как итог, разгромная и уверенная победа Александра.